Итак, ребят, всем привет! Сегодня меняем сальноблоки рулевой рейки на Мерседесе 211. Вот так вот они выглядят. Их нужно 4 штуки. Вот так они ставятся в рейку с двух сторон. Итак, друзья, как все подготовлено, обезжирено. Берется сальноблок новый. Здесь есть пазик. Он вам покажет, как ставить. Вот оно в направлении. И все. Сальноблок на месте. Вот так он ставится. То есть ничего сложного нету. Берем. Все. И он на месте. Вот он на месте, сальноблок. Вот паз в паз попал. Затем берем следующий. Вот он следующий. Также здесь есть паз. Да, новенький заходит, не то что старый выходил. Ну и чуть-чуть его вот. Все, он на месте. Верхний ставится то же самое.